Всем привет, дорогие друзья! Погода на юге у нас непредсказуема. Целый день лил нудный, теплый и противный дождик. К вечеру поднялся сильный ветер и за ночь разогнал все тучи. И поэтому мы с другом поехали на поиски. Ох, друзья, и сегодня у нас ветер ураганный, но мы все равно приехали, потому что сидеть дома, скучно. После дождя вчерашнего, друзья, пролило здесь очень сильно поле. И я скажу вам, что мы здесь очень много раз ходили, а теперь проводимость стала еще лучше. И вот, друзья, смотрите, первая находка, подвесочка. Накладочка на ремень, друзья. Ветер очень сильный, поэтому кричу. Вот такая интересная. Берем! Смотрите, друзья, какая ямка маленькая-маленькая. И выскочила вот такая маленькая-маленькая пуговичка. Гирька, ребята, целенькая. Берем. Красотулька. Эх, ребята, жалко, обломанная. Смотрите, какая штучка. Подвесочка была, да, жалко, ребята, жалко, конечно, красивая. Фу, ребята, ветер, просто пипец, посмотрите, как дует. Облака, летят со скоростью свиста, кепка у меня уже 25 раз улетала, я уже задолбался ее догонять. И, короче, мы легли здесь с другом, полежали, покурили, он поворачивается, и, ребята, смотрите. Монета лежит, вот она. Мы даже ее не доставали. Ага. Все, понял, чешуя. Отлично. Вот такой ветер, друзья, сегодня. Поле, место открыто. Ходить вообще невозможно. Сдувает аж. Сигналов не слышно. Надо наушники покупать.